Всем привет, на связи Вагбункер. У нас сегодня в работе Audi A5 B9. Это наш постоянный клиент, 2-литровый мотор, полный привод. Клиент приехал на базовое ТО. Замена масла, замена воздушного, масляного и салонного фильтра, а также на небольшую диагностику. Проверили состояние тормозной жидкости, состояние свечей, а также дали рекомендацию по замене масла. Выполнили диагностику подвески также и провели компьютерную диагностику. С автомобилем в принципе все хорошо, идеально, поэтому отправляем его дальше кататься и ждем на замену масла в скором времени. Оставайтесь с нами, обслуживайте свои машины правильно, обслуживайте их у нас. Всего доброго, до свидания.